Всем привет, всем доброе утро. На улице сегодня немножко пасмурно, небо такое с переменной облачностью, солнышко не видно. На сегодня написан дождь по прогнозу, может и будет. На градуснике почти плюс 20, а время сейчас начало 9. Что касается обстановки ночью, сейчас я вам добавлю свое состояние. Мне кажется, у меня на лице и на этом отрезке видео все станет ясно. Вот вам и тишина, друзья. Стою в коридоре. Не знаю, что это было, ракета или что оно летело. Не похоже на то, что было когда-то. Я вообще не поняла, что происходит. Я вообще подумала, что это вообще во дворе у нас стреляют или прилетело, или непонятно что. Свист. Потом еще какой-то бах негромкий. Потом снова свист, снова уже громкий. Ну, будем ждать информацию, потому как неизвестно, где и что. А сейчас с улицы воняет горелым, гарью. Прям очень сильно воняет, позакрывала окна. Вот так. Спать ложится и вонь такая. Вроде бы как пишут, что у кого-то там стекла вылетели, а так нормально. Там кто его знает. Завтра напишут. Я даже испугаться не успела, честно. Потому как не поняла, что это. Уже отбой сирены. Хотя сирена это так вот. Пойду спать. Вот такое состояние было вчера. И как следствие не могла уснуть полночи. Сегодня еле встала. Голова квадратная. Испугаться, конечно, сильно я вчера не успела, потому что не поняла, что за звуки и что за бахи. Но такое впечатление было, что где-то во дворе у нас это произошло. Буся тоже испугалась, но с опозданием. Была в спальне, лежала на кровати и выскочила минуты через 2 после этого взрыва. С одной стороны, это, конечно, и хорошо, что так. Хуже. Вчера читала в группе, люди просили помощи. Собака-овчарка спрыгнула с 3-го этажа во время взрыва. И потерялась, куда убежала. Люди ее искали всю ночь. Смотрю, сегодня утром пишут, что не нашли. Просят всех, кто увидит эту собачку, позвонить по телефону. Писали вчера в группе, у кого-то полетели стекла. Официальная информация по вчерашнему обстрелу уже появилась. По словам нашего мэра, без пострадавших. Слава Богу, это самое главное. Асфальтовое покрытие разрушено в месте прилетов. В магазинах, в ларьках там кое-где вылетели стекла. Воронка на асфальте образовалась, поэтому движение перекрыто. В общем, ликвидируют последствия. Но самое главное, что без пострадавших. А я сейчас, друзья, снимаю видео и слышала еще 3 баха довольно-таки громких. Но самое интересное, смотрите, что получается. Позвонила сыну, а он ездит по городу. Он говорит, вообще ничего не слышал, в этот момент был на легенде. Ничего не слышал. Посмотрела в нашу краматорскую группу, никто ничего не написал, то есть люди тоже ничего не слышали. Странно, что-то странное. А я слышала, и Буся была на балконе возле окна, заскочила в комнату. Вот так вот. Ну ничего, берем себя в руки, как я всегда говорила. Сейчас Андрей протирает полы в зале, покушает,
я соберусь, и нам нужно кое-куда проехать. Заодно, конечно же, как всегда, нужно заехать в магазин. Не без этого. Снова кое-что закончилось. По мелочи, правда. Маме кое-что нужно купить. Так что проедем. Тем более сегодня, мне кажется, не так жарко. Солнце то появляется, то исчезает, ветерок. Вот стою на балконе и, ну, нормально. Нормальная погодка. Это чьи глаза здесь, а? Это кто здесь сидит? Это Буся или кто? Что ты там ловишь? Смотрю, уже кого-то ловит. Какой-то метелик уже тут летает. Буся, ты слышишь? Ты кого там ловишь? Я еще боюсь, чтобы она не съела кого-нибудь. Потому что видела, вчера или позавчера жевала. Хорошо, если это вот этот метелик, а не что-то такое другое. Бусечка, моя девочка, она только что несколько бубочек поела. А знаете, что не ела? Я вот смотрю и думаю. Она ходит за мной, просит. Я же ей даю старый корм. А она смотрит на меня и не хочет его есть. Заходит снова, снова просит. Мне кажется, она просила вот этот вот корм, на который я ее переводила. Она его очень хорошо ела. И он, знаете, какой? Там, ну, состав у него мясной. Там натуральное мясо есть. И вот, может быть, он ей понравился. И она ждала, что я ей его дам. Но я тебе его больше не дам, Буся. Все. Остаемся на старом корме. Моя красавица. Остаемся на старом корме, чтобы было меньше проблем. Поняла? Ух, глаза эти. Ой, Буся, Буся. С Бусечкой все в порядке. Смотрите, кушает. Это она мне вчера бойкот устроила из-за того, что я ей давала не новый корм. Я уже поняла. Это ж Буся. Ей он понравился больше. И когда я его убрала, а старый стала давать, и она устроила небольшой бойкот. Ну ничего, уже кушает. На данный момент, на эту минуту, в городе не могу сказать о спокойствии, неспокойно. Загудела сирена, тревожно. Вот такая сейчас обстановка. Хочу сказать уже в конце видео, только что прочитала информацию по поводу собачки, о которой я говорила раньше, овчарки, которая выпрыгнула с 3-го этажа. Люди ее нашли. Нашли возле бывшего хлебозавода. Она где-то сидела в кустах. Они ее забрали, конечно, напугана, в не очень хорошем состоянии, но люди сейчас отвезут ее в клинику. Но нашлась, и хорошо. Все, друзья, всем тихого и мирного дня, всем до вечера.